Мне кажется, у меня будет дом потом бабкин стиль такой, знаете, бабушкин. И вообще мне под последним роликом написали, что у нас дома хламушник. Показала вам немножко новиночек, сама вот посмотрела новиночки. Милота такая. Мне кажется, покупка этого комода стала таким толчком для меня, чтобы наконец-то решиться сделать перестановку в этой комнате. Доброе утро выходного дня, а мы приехали в мое любимое место. Начались большие выходные в Германии. Конечно же, в Икею. И эта реклама сомнительная, не знаю, для нас с Артуром как-то она выглядит не очень. Вот, но для европейцев она кажется нормальной. Просто человек лезет по лестнице в неизвестность. Ладно, в общем, приехали мы в Икею, а все потому, что я увидела, что они распродают комоды от бренда Мальма, и вообще мне под последним роликом написали, что у нас дома хламушник. И я такая думаю, блин, а почему так выглядит, что как будто у нас много вещей? На самом деле это не так, у нас их не очень много, и я осознала, что у нас дома практически вообще нету закрытых шкафов. На кухне закрытые шкафы есть, и все, и на этом заканчивается. Все остальное у нас как бы разложено по полкам. И поэтому такое ощущение, что у нас хламушник. Но это не так. Если все закрыть фасадами, то будет все выглядеть очень аккуратно. И вот мы поехали, в общем, в Икею. Я присмотрю несколько комодиков, чтобы разложить вещички на втором этаже в эти комодики. В общем, посмотрела на сайте. Там уже остался только белый цвет. Деревянного цвета нету. Вот, но, в общем, глянем, что осталось, что не осталось. Тут полная парковка, магазин только открылся. Видимо, люди приехали на завтрак выходной, 10-15, мы с позаранку. И парковка реально вся уже занята. Пойдем перекусим, и потом я подключусь, покажу, какие тут новые сделали инсталляции. Для того, чтобы вдохновиться вообще. Я тоже еще хотела приехать в Икею, чтобы посмотреть разные компоновки комнат, так как у меня затык сейчас в гостиной. Как я хочу там все спланировать в будущем. Вот я делаю проект в программе в одной, визуализирую все. Сейчас пойдем перекусим и потом пойдем вдохновляться. Что я вижу? Смотрите, как красивая новая расцветка. Это легендарное кресло Икея Strandmod. 200 евро стоит. И смотрите, как красивая расцветка. Блин, мне нравится. Икее, да? Да. Очень долгая. Да, я люблю такой ретро-стиль. И тут еще такая же банкетка есть маленькая тоже в ретро-стиле. Все, покушал, можно... Домой? Ку-ку. Домовой. Мне это точно надо, это очень красиво. Не знаю, потом на камере еще посмотрю, но я люблю ретро-стиль, классику. Вот такие же. У меня, кстати, были такая тюль была на старой квартире. Вот, пока ее не поел пылесос наш Румба. У тюли какой род? Тюль. Он мой. Он мой тюль? Он мой тюль. Мой тюль. Красиво. Так, ладно, пойдемте дальше. И вообще, в принципе, мне дизайн этой комнаты очень понравился. Вот эта часть уже была достаточно давно здесь, но кресло новое сюда добавили. Мне нравится. Я тоже потом хочу в гостиной сделать маленький диванчик совсем заместо такого большого, который у нас есть, и кресло поставить. Ну, я, в общем, прям мой фаворит. Надеюсь, оно не пропадет в течение года из продажи, и мы его приобретем. Давайте я представлюсь. Меня зовут Валентина, и я живу в Германии 4 года. В том году мы купили с мужем дом здесь и готовимся к большому ремонту, смене отопления, и поэтому мы не можем полноценно обставить наш дом. Но я прихожу вдохновляться сюда и на будущее планирую. Вот, в общем, кому интересна тема ремонта и жизни в Германии, подписывайтесь. Да, вот мой муж, который уже зашел. Мне нравится эта инсталляция, потому что, видите, она такая арка, и у нас дома тоже такая арка, и я хочу сделать потом стеклянные дверцы в этой арке, вокруг также шкафы книжные, вот на будущее, и вот диванчик маленький, но диванчик еще развернуть в обратную сторону, сделать как бы по центру комнаты диванчик, коврик, такие столики маленькие и креслица поставить. Получается, по центру комнаты будет диван, а там будут книги, книжные шкафы. И обои, кстати, вот я же показывала, как мне нравятся эти обои скандинавские. Только одна клавиша работает. Что-то печатает? Кто что-то печатает? Печатает, да? Дверь. Ну, это, скорее всего, от этого, от Пакса двери.
раздвижные. Кстати, можно в Икее купить отдельно, по-моему, систему вот этих раздвижных дверей. Я прям уже хожу, тут все представляю, визуализирую, вдохновляюсь. Да, это все-таки правильное решение. Сделать комбинацию маленький диванчик и одно кресло. Вот сейчас в соседнюю квартиру зашла инсталляцию. Здесь так и есть. Видите, креслица стоит и маленький диванчик. Книжные шкафы и такая зона для общения, для проведения времени вместе. Я поняла, что в новом доме, как говорится, в новом, после ремонта, обновленном доме, я не хочу гостиную крутить вокруг телевизора. Мне хочется уйти от вот этой вот сложившейся уже традиции. И, знаете, как это в России, в основном все вокруг телевизора. А в Европе, наоборот, часто телевизор висит где-то вообще сбоку на стенке. Он не является центром притяжения гостиной. Картуша там напечатал. Вот я хочу тоже, чтобы у нас как бы телевизор был не центром притяжения, и мы занимались чем-то другим интересным, общались, читали. Этот звук так нравился. Так, Артур показывает. Пим. Пим. Довольный. Снимай меня. Снимать. Не наквашенный. Где заглянул? Ой, что-то вообще, мы покушали, теперь так разморило, спать хочется. Домой надо, все. Кстати, новая коллекция штор. Тоже красивая. Цветочек. Мне кажется, у меня будет дом потом бабкин стиль такой, знаете, бабушкин. Цветочки, шторы, тюли в цветочек. Да. Нравятся мне ретро-дизайны. Так, мы подходим как раз уже к стеллажам, к хранениям. Скоро должны дойти до комодов. И муж у тебя будет дед. И муж у меня будет тоже дед. У него даже есть шорты, да. А то, говоришь, у него есть шорты дедовые. Сейчас заметила много новинок в Икее. И тут такой диван интересный, какой-то футуристичный, в стиле, наверное, 80-х. Такой вот желтенький. Внизу его почему-то нет, только на верхнем стенде. Я не думаю, что на нем супер удобно сидеть, но как такая вот дизайнерская вещичка, если у вас большой дом, либо куда-то в сферу бизнеса куда-то поставить. Миленько. И стоимость, в принципе, оптимальная, 650 евро за диван. А, вот он беленький снизу такой же. Это прям совсем новиночка. Но выглядит мило, кстати. В белом мне даже больше нравится цвете, чем в желтом. Белый он такой немножко пушистый. Да, много новинок. Вот еще какая-то банкетка новая появилась. Такая. И вот такой, кстати, еще тоже новый цвет у этого кресла Странмонт. Но мне бархатный не очень этот цвет нравится. Предыдущий бархатный зеленый был как будто симпатичнее. Вот. Он тоже неплохо. Такой прям красно-кирпичный, наверное, ближе к кирпичному цвету. А это прям ракушка такая для хранения. Можно ноги закидывать и что-то хранить внутри. Но выглядит как ракушка, плетеный полностью. Интересный дизайн. 100 евро стоит. Из ротанга. Кстати, вот еще желтый цвет, но он немножко как будто поменяли, сделали более таким нежным. Как этого был другой оттенок, более яркий. Сейчас пастельный оттенок. И я видела такого же цвета диван там появился, не засняла. Тоже красивенький. Так что прям много расцветок. Бежевый, цветочек. Цветочек как будто слишком оляпистый, в клеточку мне понравился больше. А это, кстати, я видела, какая-то дизайнерская коллекция новая в Икее вышла. А мне помаркирована PS. Я не знаю, что за дизайнер. Надо будет глянуть потом в интернете. Может, потом надпись сделаю. И там целая серия таких разных дизайнерских вещей в стиле 80-х, какого-то футуризма. Вот, кстати, стульчик тоже такой же необычный. Он тоже из этой коллекции. Да, тоже из этой коллекции. Но необычненько. Новый шкаф. Тоже из этой коллекции дизайнерской. Напоминает мне лукошко плетеная. Интересный дизайн. Просто дверцы сплетены из дерева. Здесь тоже настоящее дерево. Поэтому, кстати, из-за того, что натуральное дерево, он стоит 400 евро. Вот. Но я не знаю, как потом, так это здесь не покрыто лаком. Надо самим покрывать лаком, каким-то защитным маслом, краской, потому что иначе здесь потом вообще это все будет ляпаться. И для долговечности, потому что, говорю, вообще здесь ничего не покрыто, как бы вот все зашкурено. Даже цепляется немножко. И
Запах настоящего дерева, классно пахнет, но его нужно еще чем-то покрывать. Вот. Дома из дерева. Вот Артур нашел книгу. Замечательная книга. Вдохновиться. Показывай дома скорее. Такой на ножках, да? В избушке. Избушки на курьих ножках. Ну, это вообще напоминает, знаете, что вот этот вот стиль, он напоминает амбар какой-то вот в деревне. С камином. Амбар с камином, да. Амбар. Ладно. Все, вдохновились, пойдем дальше. Я не понимаю. Да, я не понимаю творческую натуру. Эти схемнес в новом цвете, в зеленом теперь. Но цвета, конечно, захватывают обратно. Надоело всем скучный дизайн. Повсюду яркие цвета теперь. Вот розовенький такой. Но это немножко странно выглядит. Стекло покрыто такой пленкой, как квадратиками. Как будто бы, если не было вот этих квадратиков, выглядело бы интересно. Так, как будто за решеткой все выглядит. Тусовка сусликов. Такая инсталляция смешная. Очень мило. Вот кексики напекли суслики. Эта обезьянка готовится кушать. Милота такая. Мы дошли до дела с комодами, и да, здесь тоже люди пытаются разузнать по поводу оставшихся цветов. Похоже, остался только белый. В общем, вот эти вот комоды Мальм, скорее всего, их будут снимать сейчас с производства, потому что распродают, и заменять чем-то другим. Вот сейчас скидки пошли на них. 20%, по-моему, на белый цвет. На другие цвета, конечно, была скидка больше, но их уже разобрали, не знаю, есть они, нет. Вот это, допустим, стоило 130, сейчас стоит 77,40. Но, как я понимаю, его, скорее всего, уже нет. Надо будет тоже проверять на складе, есть он или нет. Может, ведь он стоил дороже, и на него больше скидка, а вот белый он стоил дешевле, и скидка не такая большая. Смотрите, в таком ретро-стиле мне очень напоминает почему-то советскую мебель вот из вот этих вот ручек золотистых маленьких. Выглядит симпатично, но это все пленка клееная. И посмотрите, здесь уже, допустим, отколупалось, и любые царапины, и все это будет неприглядно выглядеть. Хотя стоит этот комод 230 евро. Вот вообще. Как интерьер красиво будет смотреться, но на практике пользоваться, я думаю, будет недолго он жить. Вообще, самые классные нам понравились вот эти вот комоды. Это настоящее дерево натуральное, все по красоте. Он же также есть в таком сереньком цвете. Можно, в принципе, в любой цвет покрасить, и структура дерева видна. И, допустим, здесь классные ящики, они особо не шатаются. Видите, я вот пытаюсь в разные стороны, практически не болтается. В других же этих комодах там ящики просто вот так вот из стороны в сторону ходуном ходят. Здесь все надежно, доводчики стоят. Но цена уже, смотрите, 500 евро. Вот если что-то хочешь красивое, добротное, пожалуйста, раскошелься. Похоже, уедем без комода, потому что покупать там за 150, за 100 евро что-то не хочется. А то, знаете, что потом не будем пользовать. А на хорошее не хочется особо тратиться до ремонта. Ну, хотя бы посмотрели, вдохновились. Мне очень понравился вот этот вот, но его уже нет. Он, видите, он такой двойной, и цвет красивый. Хотя выдвигаешь, так скрипит. И он был на большой скидке, 89 евро всего. Похоже, без комода уеду. Но мы еще зайдем в Zweite Chance. Надеюсь, там еще люди не понабрали всякого интересного. У нас еще будет возможность. Я думаю, может, сейчас вообще сразу пойдем уже к выходу. Потому что я посмотрела все, что хотели. Показала вам немножко новиночек. Сама посмотрела новиночки. И пойдем к выходу. Все-таки сегодня выходной, надо отдыхать. Мы решили не идти по первому этажу. На втором этаже была выставка, на первом этаже уже все можно в корзину себе накладывать. Потому что сейчас много народу, прям такая толпа. Сейчас внизу все будут с корзинами, и не хочется что-то там тратить энергию. И мы срезаем такой краткий путь. Сразу же срезать можно и прийти на склад к кассам и к отделу Zweite Chance. А вот, кстати, дощечки, которые... Короткий ролик я выпускала, вот такие вот. Но я покупала в магазине «Акцион» нидерландском. Здесь, кстати, тоже пластиковая основа, выглядит один в один. То, что мы купили. Вот. Только здесь, по-моему, чуть подороже выходят эти дощечки.
Артур уже убежал. Мы уже на складе оказались. Там уже целые очереди собрались на кассе. Люди встали с утра пораньше, чтобы закупиться перед большими выходными. Сейчас многие берут в Германии так называемый брюкентаг. Если выходной выпадает на четверг, то в пятницу берут выходной и 4 дня отдыхают. Артур так и сделал. У него будет 4 дня выходных. А я работаю и в пятницу, и в субботу. Да. Печаль, беда. Так, посмотрим, что еще для сада здесь есть интересного. И потом в Zweite Chance еще заглянем. Уличная мебель. Но, не знаю, что-то мне не очень нравится икеевская уличная мебель. На нее как будто цена завышена. Вот, допустим, скамейка. Скамейка стоит 99 евро. Мы купили нашу скамейку тоже за 99 евро. Но посмотрите на эту куцию, какая у нас красивая. Мы пришли в отдел уценки. Я тут нашла комодики. Такой немножко уже поживший, но это комод Хемнес. У нас кровать как раз таки тоже Хемнес. У нас она серая. Здесь комод черного цвета из массива дерева. Вот такой, да, он черный. Можно покрасить. Немножко, даже видите, уже немножко покоцанный, но так это дерево, ничего страшного. Его можно покрасить, в принципе, в любой цвет. Мне нравится, что здесь видна структура дерева. И он стоит всего 119. А сейчас я на сайте посмотрела, вам покажу. Вот этот комод. И, во-первых, его уже нету в наличии. И вот этот комод на сайте нидерландский Икеа стоил 350, сейчас 119. Я предлагаю Артуру взять. Если что, потом можно его покрасить. На первое время пока черным можно попользоваться. Но мне кажется, это отличное вложение. Из натурального дерева комод за такие деньги. Наверху он 500, другая серия. Здесь есть такой же белый комод, но он стоит уже 224. Вот все то же самое. В белом цвете. Он тоже немножко местами где-то покоцался. Но, посмотрите, он уже стоит 244 против 350, как бы на официальном сайте вот он стоит. Копма их тоже, может, выводит, может, новые появились. Но здесь все-таки он дороговат. Там 119 евро. Мне кажется, надо брать. Все-таки не ушли бы ни с чем. Берем тогда этот комод. Мне нравится. Даже издалека он выглядит симпатично. В любой цвет можно покрасить. Можно в серенький покрасить, в цвет кровати. Можно в беленький. Конечно, симпатичный. Я думаю, даже если одним слоем обновить, вообще неплохо будет. Я провозилась весь день с этим комодом, собрала его, даже получила производственную травму. Я когда собирала, видите, у меня какой синяк, на меня упала часть комода. Буквально отвернулась на секунду, на меня свалился. Но все равно я собрала. Сейчас вам покажу свои труды, старания. Весь день ушел на это. Я же вам говорила, что я приехала в Икею, мы с Артуром приехали в Икею в 10 утра к открытию магазина. Сейчас, на минуточку, практически 9 вечера, и весь день я занималась тем, что разбиралась на втором этаже, наводила порядок, переставляла мебель, так что представляю вам теперь новую комнату. Та-дам! Видите, как идеально вписался сюда комод. Как я довольна. Меня даже не смущают эти царапинки какие-то небольшие. Кстати, так бликует, это не стерто. Видите, они совсем такие небольшие, но главное, видна фактура дерева. И хорошенькие. Все здесь, видите, собрали, все работает, выезжает. Единственное, я еще не успела его заполнить. Видите, у меня лежит, это постельное. И до этого дня постельное у меня хранилось вот так вот в таком кофере. И каждый раз я его прятала под кровать, потом доставала, в общем, и там вот чистое постельное хранится. Сейчас, наконец-то, будет нормальное хранение. И покажи, давайте, какой получился у нас еще уголочек здесь. Я переставила кровать, раньше кровать стояла, вот здесь даже видно по полу, видите, след остался. Здесь была кровать, поперек комнаты стояла, за кроватью был мой рабочий стол, а теперь кровать в уголочке, такой уютный уголочек, там гирлянда осталась, тумбочка, все. Ну а слева я отделила свою гардеробную, и теперь она не бросается так в глаза, и одежда, в принципе, видите, спрятана за комодиком. Пока я, конечно, не успела тут прибраться, но как есть, вот.
Все, видите, и поставила эту банкетку маленькую, покупала тоже какие-то копейки в акционе, она из картона сделана, так картона сверху вот как бы он такой мягкой штучкой обшит тканью с поролоном. Там тоже у меня какое-то хранение. И будет удобно здесь что-нибудь складывать, вещички, когда переодеваешься. И, наконец-то, у меня появился кабинет полноценный, который я давно хотела. До этого у меня была проблема с кабинетом, потому что рабочий стол стоял впритык к кровати, и я не могла выставить нормально камеру или свет выставить, потому что там была кровать мягкая, там все это плавало. А сейчас, наконец-то, будет у меня пространство. Я немножко отодвинула стол от стены, сейчас покажу, как это выглядит. И туда я поставила уже лампу, на которую будет отдельное видео большое на канале. Это профессиональная лампа для видеосъемки. Я купила несколько предметов для видеосъемки, когда получила монетизацию, потому что решила, что вот, если блог идет, надо дальше развиваться, и для этого как раз-таки я приобрела лампу. Сейчас покажу вам. Вот он, стол отодвинутый немножко, здесь пространство, как раз в эти шкафчики мы влезли, и вот они стоят здесь, мои треноги, одна тренога стоит для съемки. И здесь я впритык все поставила, и выглядит как будто продолжение стола, даже по цвету, видите, как мэтчится. Здесь такое дерево светлое, здесь светлое дерево. И удобно, что мои учебники на виду, потому что до этого учебники были за спиной, и я про них постоянно забывала. Забывала что-то делать домашку, заниматься уроками какими-то, языками. Сейчас все будет перед глазами, будет, надеюсь, меня это как-то мотивировать больше учить языки. В общем, такой вот кабинетик рабочий, выглядит здорово. Мне кажется, покупка этого комода стала таким толчком для меня, чтобы наконец-то решиться сделать перестановку в этой комнате, так как я поставила мебель, когда мы заезжали, как было, и потом ничего не двигала. Но мы уже здесь живем достаточно долго, вот сколько уже, 9-10 месяцев практически, и пришло время что-то реорганизовать. Это нормально, когда ты обживаешь пространство, что-то менять, двигать, потому что сразу ты никогда не определишь, как тебе будет удобно и комфортно. Ну что, как вам перестановка, реорганизация? Кстати, Артур сегодня так подметила, что нам, оказывается, не нужно много пространства, потому что это одна комната такая многофункциональная, и спальня, и рабочий кабинет, и 2 гардеробные у нас здесь, в каждого свой уголок гардеробный. В общем, все поместилось, что надо, еще осталось очень много места. Пишите в комментариях, как вам комод, разделяете ли вы мою радость по поводу комода, что действительно добротный и как будто очень выгодно это вышло. Я не представляю, в каком еще магазине можно купить настолько дешево мебель, кроме как Икея. Вот, я фанат дикий Икеи, вы знаете. Буду прощаться. Кому понравилось видео, поставьте лайк, поддержите канал мой, подписывайтесь, если вам нравятся такие видео влогового формата о жизни в Германии, о доме, о ремонте. И тогда до скорых встреч, будем прощаться, пока-пока!